Сима Марковна, ваш паразит спер мою рыбу. Гефильд? Нет, вяленую, под пиво. Ой, не наговаривайте, мой пиво не пьет. Пиво, может, и не пьет, а рыбы жрет. А с чего вы решили, что это мой? Такая наглая морда только у вашего. У нас весь двор полон наглых морд. А рыжая и толстая только у вашего. Не наговаривайте лишнего. Я своего кормлю только самым лучшим кормом. Роял Канин. Во-во, фигня какая-то. Рояль для коней. Это самый лучший сбалансированный витаминный комплекс для котов. Самый лучший для котов комплекс – это рыба и чуток сметанки. Вот поэтому ваш наглый рыжий Изя своровал мою рыбу. Изя, Изя, кыс-кыс, иди сюда, мой сладкий. Эта старая Грымза пожалела для тебя кусочек рыбки. Чё это я старая? Ну не хотите старая, будете молодая. Изя, скажи своей хозяйке, этой старой дуре, чтобы ко мне на кофе больше не приходила. А чё это я вдруг дура? Кто сказал, что вдруг? Изя, скажи этой жадине, что у нее рыба невкусная, и котлеты вчерашние тоже. И вообще скажи, что она не умеет готовить. Ах так? Изя, передай своей Серафиме, что от нее уехал муж, потому что она его тоже кормила, только каким-то кормом для свиней. Он уехал в санаторий, по путевке, подлечить нервы и суставы. Во-во, подлечить. С такой больной на голову и сам заболеешь. А у вас даже кота своего нет. Вечно переманиваете к себе чужого. Да если я захочу, то у меня 100 котов будет. Кошмар, соседи, вы слышали? Она нам угрожает. Изя, не ходи больше к этой. И не ешь ее сметану. Изя, не ешь сметану. Изя, предатель. Циля, верни моего кота. Он сказал, что к тебе не хочет. Ему у меня вкуснее. Он будет к тебе ходить только в лоток. Сима, Сима, слышишь? Иди кофе пить, старая дурочка, и оладушки бери, я по запаху чую, что уже готовы. Сметана у меня есть, да иду, сейчас баночку с вареньем возьму и иду.